Саженцы кизильника гибридного Coral Beauty, Coral Beauty, можно высаживать на солнце или в полутени. Морозоустойчивая культура нетребовательна к составу почвы. Низкорослый кустарник состоит из разветвленных побегов. Усыпан мелкими белоснежными, ароматными цветками. Небольшие, шарообразной формы, плоды красного цвета. Листья темно-зеленые, мелкие и блестящие. Кизильник наиболее декоративен в период, когда на фоне глянцевых листочков красуются прошлогодние плоды. Прекрасно дополняет садовый интерьер. Используется как почвопокровный элемент для газонов. Подходит для декорирования бордюров, живых изгородей. Кизильник гибридный Coral Beauty – это многолетнее растение. Кустарник лучше всего подходит для живых изгородей. Кизильник прекрасно используется подавляющим числом садоводов во всем мире для любых типов почв. По типу ствола кизильник гибридный Coral Beauty можно отнести к группе кустарники. Тип роста этого симпатичного растения – низкорослый. В качестве места выращивания кизильники прекрасно подходит открытый грунт. Расцветает кизильник гибридный Coral Beauty в месяц июнь-август. Цветок окрашен в белый цвет. Весенний окрас листочков зеленый, летом цвет листьев зеленый, осенью цвет листьев зеленый. Обратите внимание, что кизильник гибридный Coral Beauty частично самоплодный, обоеполый сорт. Это растение и тысячи других саженцев, луковиц и семян вы можете купить на нашем сайте www.lofa.ru. Если вы просматриваете это видео на YouTube, то ссылку для покупки этого растения можно найти в описании под видеороликом. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, и вы первыми узнаете о новых растениях для вашей дачи.